Вообще не до шуток. Слушай, а вот эту вот щелку. Я уже максимум делал, там Валер. Нет, я понял. Ну ты что ты? Я же тебе не доски делаю, я стены все-таки шпаклюю. Они же не могут быть как доска ровной, вот, как линейка. Да, мы вместе это думали, что там в одном месте, короче. Нет, я думаю, просто может быть там загерметить какой-нибудь герметик бежевого цвета, но это мы с Верой решим. Ну да, под такой цвет. Вот так. Либо красный. Ну, слушай, все вовремя, сейчас хозяйка приедет. Короче, в этом месте. Ну, видишь, чуть-чуть торчит стена. Ну, ничего страшного, я думаю, выдавливал, да. Я думаю, так, что это все. Вот в такой вот столько. На, сам лучше. Ладно, давай. Да, перебил. То есть ты все зарезал, да? То есть у нас такая. Да, вообще супер. Окей. И сразу меняется. Вот нам как-то примыкание вот это еще надо будет. Я не знаю, как мы его делать будем. Еще. Только Кыш. Нет, почему? Тут я смотрю, вот Высохнет пять. Зачем? я не знаю, может быть. Коричневый. Нет, я думаю, нет. Я думаю, сверху может какой-то вообще багетик поставить. О, это вообще было бы круто. Ну вот здесь вот мы как багетик это поставим. Вот тут сбоку мы его. Короче, будем Где подходит решать. ставить, где не ставить. На тряпку. Это что? То есть теперь верхний, да? Ну, это ПВАшечку вытереть. ПВАшечка по-любому потечет. Ага, ты это. Так, держи, подожди, сейчас тоже тряпку возьму. Так, давайте свой угол вставляй. Ага, да, момент. Туда. Все. Прям вставляй. Прям ставим. Реставратор закончил? Не, Он даже не начал. не получилось у него. Да. Там по-другому надо, говорит, делать. Короче, еще раз надо будет выезжать ему. Так, все, убегай оттуда. Я там сейчас сделаю. Оставь он сам. Сейчас. Все, она никуда не денется. Вообще прям как будто отсюда. Прям подрезано прям вообще классно. Ну, как летает. Тише, не перехвали. Сейчас что-нибудь вылезет где-нибудь. Нет. Да все. Ну и, то есть, Имейте в виду, и здесь получилось оставим. прям точно каемочка сантиметровая. Видишь, как все замерили правильно, да? Смотрите. Что? Вот здесь вы имейте в виду, как ставить. Ну, И отсюда, и все, и дальше. ну, я понял. То есть сейчас будем решать, потому что мне кажется, мы не загерметим тут аккуратно. А вот этот не подойдет или слишком большой? Не, так это мы уже. Тут надо что-то либо каменное, например, из мрамора заказать какой-то маленький плинтусок. Ну, тот доме как были это. Вот там. Что-то, видишь? То есть поставил, да? Обрамление. Хорошо. А что тут чемоданы твои делают? Ты им прижимаешь, что ли? Что-то нету, не касается стены. Нет, касаться. Я уж 3 раза проверял. И ты прямо сейчас уберешь эту пленку, да? Ну, не прям сию секунду, но Ну, уберешь сегодня. да. Позовешь, когда убирать будешь? Да. Конечно. Я засниму этот вам. Ну, вот он, долгожданный момент истины, да? Как мы давно ждали эту рамочку. Последний штрих. Ну, отлично. Все, теперь можно вешать телевизор. Не знаю. Ну, Вера скажет, загерметим. А может и не стоит ничего тут делать. Откуда? Ну, стыки пленки, что любое, еще не знаю. Надо прям чем-то сухим попробовать сначала. Полотенцем или Не-не-не-не. Сейчас оставь, я сам посмотрю.
Слушай, отошел немножко этот Да. от стены. Двинулся как будто немножко, да? Да. Подвижки произошли. Камин. Да, по-моему. Ну что-то, может, Вот какое-то вот все-таки эти обрамление. пятнышки были, вот это между пленками просочилось. Ладно, сейчас попробуем протереть. Ну все, окей. Самая проблемная часть, самая опасная, я бы сказал. Ну да, вот законченный вид. Все отлично. Сейчас Вера приедет.